Я тебя не видела. <связывая> а куда ты делаешь после школы? <связывая> я, я ушла на, на <связывая> карантин, а ты ушла потом. О, да, а какая какая история. Какая? Ой, боже, а ты ты появилась. Да, <связывая> только проблема зависимая а от мяча. Мяч. Настя, <связывая> Мя, а куда ты уехала? Мы ну, тебя из школы везде. А, это я в Россию уехала. Там и папа с мамой. Проблемы на работе была моя самая любимая подруга. А почему она была? Да. Сейчас, сейчас, если просто ты в России, как мы тоже тобой можем общаться? Так приезжай ко мне на лето. А сколько? Ну, когда ну, я приеду. Обязательно в Москву Хорошо. Смотри. А вообще этот... Где мы жили? Да. Короче, я тебе напишу адрес и отправлю почту. А лучше вот в контакт. А что, мы делаем там будем? Ты не покажешь мне, я уже давно хотела там побывать. Нет. Положите, вы, чай, а да, Ой, да ладно. Да, она очень красивая. Конечно, что ты мне не давать. Есть. Почему? Мне собаку украли. Вейпилис. Да не телефон, а Ой. себя. Слушай, да не плачь, ты сейчас что-нибудь придумаешь. Слушай, точно. нет. Он не отвечает. да, проходите, проходите. Присаживайтесь. Что вас интересует, что с вами случилось? Я была в парке, гуляла и встретила свою подругу. А подруга что... красивая? Ну-ка, ну, как, лично моей собаке понравились. Да. Мы с ней разговорились, и я кинула Волику мячик. И он убежал, и потом слышу, как кричит. Да-да, я слушаю, слушаю. Кричит вы... это, это, да. Слушай, как лечит подруга, что собаку украли. я за ней погналась, не успела. Хм. Интересно, интересно. Что ж, а как насчет гонорара? Гонорар будет в конце работы. Ну тогда давайте с вами встретимся в парке вас устраивает? Да. И все конкретно тогда обсудим. Спасибо, спасибо. Сейчас я вам пришлю на почту. Цену такая сумма вас устраивает? это я, а мы сделали свое дело, собаку у нас, но мы возникли не <говор> ちょっと見つかる。<noise> <noise> Во всех подробностях расскажите, что здесь произошло. Ну, дело было как -то так, как-то так. Побежал за мячиком бомбу туда, да? Да. Сейчас посмотрим. М -м я вижу здесь следы картину. И классный худ. И кашками.

Алло, Вася Пупкин, собака у меня. Это подарочный пакет. Через пару минут буду на своем железном коне. До скорой. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно мне взять бутерброд? Можно. Спасибо. А вы мне подскажете, из чего он сделан? С колбасы. А не с собаки? Нет. Да, и правда с колбасы. Спасибо. Пожалуйста.

Я еще раз спрашиваю, где собака? Нет! Ну что ж, будем детстве по-другому. Если вы мне не скажете, где собака, Нет. я вам в такое место засуну, Нет. откуда я никогда Вот теперь вы от меня никуда не уйдёте. Где собака? Ладно, ладно, мы с вами в Где? В наколку, где? В крыльях, Правда? Что? Хорошо. Вы останетесь здесь навсегда. Сдохните, как крысы в банке. Задохните.